Болит горло? Чем лечить? Алкоголь, лук, кипяток? Стоп! Это только ухудшит состояние. Необходимо химическое и физическое счижение слизистой. Что для этого можно сделать? Обильное теплое питье. Постоянное увлажнение слизистой. Для этого можно рассасывать постилки или леденцы, не содержащие сахар. Полоскание горла антисептиками или отварами трав, например, ромашка, шалфей, кора дуба. Эти методы не заменяют лечение, но облегчают симптомы. При бактериальной ангине необходимы антибиотики, но их назначает только врач. Если высокая температура выше 38 градусов сохраняется дольше 3 дней или боль беспокоит больше 3 дней, необходимо обратиться к врачу.